Всех приветствую на канале. Благодарю за лайки, комментарии, подписки, за теплые слова. Это всегда очень приятно. А также выражаю отдельную благодарность всем тем, кто финансово поддерживает канал. Ну, а у нас сегодня с вами будет заговор от кашля. А также мы разберемся в причинах, найдем с вами возможное решение, способствующее исцелению, и закрепим все это дело заговором. Итак, причина. Это прежде всего желание рявкнуть на весь мир и заявить о себе. Посмотрите на меня, послушайте меня. В таком случае научитесь выражать свои чувства. Не подавляйте в себе эмоции. Смело говорите то, что вы думаете. Кашель возникает у человека, который легко раздражается, критикует себя, мало терпения к себе. Кашель – это то, что происходит внутри человека. Осознайте свое внутреннее раздражение. Помни, ты гораздо лучше, чем кажешься себе. Относитесь к себе так, как вы бы хотели, чтобы к вам отнеслись другие. А возможное решение, способствующее исцелению, такое. Мне достаточно внимания в жизни. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят. Мне достаточно внимания в жизни. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят. Мне достаточно внимания в жизни. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят. Прорабатывайте внутри себя интуитивно столько, сколько вам будет необходимо. Ну а сейчас мы приступим к заговору, и когда я скажу имя, вы вслух или про себя будете говорить свое имя. Заря, зорница, вечерняя и утренняя сестрица. Возьми кашель, кархун, перхун, кашлюн, налетные, отнеситесь. Глазливые, отвалитесь. По тот день, по тот час, по ту минуту. Иди, Калюн, тебя просят, желают и умоляют. Тебя, как лен, величают, встречают. Столы накрывают, столы для тебя дубовые, а скатерти для столов парчевые. Не я тебя прогоняю, не я тебя заставляю. Прогоняют святые слова и земные луга, и быстрая матушка река, высокие темные леса. Нет тебе здесь подушки, нет тебе одеяла, чтобы ты болезнь с души. Имя пропало. Будь мое слово крепко, а мое дело цепко, на ныне, на века, на все времена. Аминь. Заря, зорница, вечерняя и утренняя сестрица. Возьми кашель, кархун, перхун, кашлен, налетные, отнеситесь, глазливые, отвалитесь. По тот день, по тот час, по ту минуту. Иди, Калюн, тебя просят, желают и умоляют. Тебя, как лен, величают, встречают. Столы накрывают, столы для тебя дубовые, а скатерти для столов парчевые. Не я тебя прогоняю, не я тебя заставляю. Прогоняют святые слова и земные луга, и быстрая матушка река, высокие темные леса. Нет тебе здесь подушки, нет тебе одеяла, чтобы ты болезнь с души. Имя пропало. Будь мое слово крепко, а мое дело цепко, на ныне, на века, на все времена. Аминь. Заря, зорница,
счастливые, отвалитесь по тот день, по тот час, по ту минуту. Иди к Алю, тебя просят, желают и умоляют. Тебя, как лен, величают, встречают, столы накрывают, столы для тебя дубовые, а скатерти для столов парчевые. Не я тебя прогоняю, не я тебя заставляю прогонять святые слова и земные луга, и быстрая матушка река, высокие темные леса. Нет тебе здесь подушки, нет тебе одеяла, чтобы ты болей с души Имя? пропала. Будь мое слово крепко, а мое дело цепко, на ныне, на века, на все времена. Аминь. Ну а мы с вами закончили. Те, кто еще не подписался на мой канал, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии и до новых встреч!